Я люблю мужчин, как кофе. А, я тебе поняла. Это крепкие, сильные, черные. Нет, это утром, днем, вечером. Утром, днем, вечером. Приходит муж домой и вдруг видит на жене спит какой-то лось. Нога волосатая, свисает. ах ты ж Ах, там цыть, цыть. Ты сколько получаешь? Две тысячи. Я сколько? Полторы. Моя шуба сколько стоит? А твоя дубленка? А машину мы за какой хрен купили? А мебель новую мы за какой хрен купили? А ремонт мы сделали за какие деньги? Пойди и накрой ноги кормильцу. Сколько девушку не корми, а подпаивать все равно придется. Мужчина и женщина лежат в кровати, такие смотрят в потолок. И мысли женщины. Молчит, не разговаривает. Наверное, у него другая отношения закончены. Мысли мужчины. Муха, муха на потолке. А как же она не падает? Девушка, что вы делаете сегодня вечером? Все. Говорит, девушка, можешь с вами познакомиться? Я буду кричать. И это будет потом. Давайте сначала познакомимся. Запорожский завод автомобилей и французский завод Peugeot заключили договор. Теперь будут выпускаться две марки автомобилей. За Peugeot и Peugeot. Немцы, французы и грузины спрашивают. Один вопрос задают им. Что у вас висит ниже пояса? Француз. Ну, висит то, что доставляет мне приятно. Немец. Ну, у меня ниже пояса висит то, что доставляет девушкам приятности. А грузин говорит. У меня ниже пояса висит кенжал. А то, что у этих висит, у меня стоит. Один француз, ну это всегда бабник. Два француза, как правило, дуэль, три француза это групповой секс. Один англичанин это джентльмен, два англичанина пари, три англичанина это клуб. Один еврей это всегда гений. Два еврея международный шахматный турнир, три еврея это большой русский симфонический оркестр. Один украинец – это газда. Два украинца – это партизанский загин. Три украинцы – партизанский загин и зрадник. <реш> Эстонец построил квартиру два квадратных метра и пригласил 100 друзей. Они стоят и говорят, тип, ты зачем такую квартиру построил? Меньше не имело смысла. Грузин такой седой, женился на молодой блондинке. Только поженились, он ревнивый, они сидят в ресторане. И она кушает, а он не может есть, он смотрит, кто на нее посмотрит, кто посмотрит на нее взглядом, бровами только ресницами, кто на нее стрельнет, убьет, все, зарежу, он смотрит. Кто там? А она берет так солонку и так, да что ж такое? Ну, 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 ну что ж такое? Молодочек смотрел, смотрел долго на нее, смотрел, смотрел долго, говорит, девушка, девушка, м? И этот грузин встает. И мужику, значит, в торец. Бац! Он говорит, вы что, с ума сошли? Я же просто хотел вашей девушке показать и этот его опять. Бац! И этот молодой человек бежит в туалет. И вытирает эту кровь, моет у зеркала, стоит, говорит, ну придурок, ну идиот. Ну я же просто хотел ему показать, ну придурок. И вдруг рядом с ним останавливается точно такой же молодой человек, с точно таким же разбитым носом, и точно те же слова говорит, вытирается там водичкой. Ну, придурок, ну, идиот, ну, я же просто хотел показать. Тот так смотрит и говорит, что, соль? Говорит, нет, кетчуп. Пара из России приезжает в курортный город, селятся в гостинице, и жена такая, крики жены, а, я, здесь мышь, говорит мужу, звони на ресепшн, скажи, что тут мышь, ты же по-английски говоришь. Муж такой берет телефон, набирает, такой, hello, там ему отвечают, hello, он, do you know Tom и Jerry? Он отвечает, yes, of course, Jerry is here. «Мама, а правда, что все сказки начинаются «Жили-были»?» «Нет, сынок, иногда сказки начинаются «Дорогая, извини, я задержался на работе». «Мама, ну мне же уже 16 лет, но почему ты не разрешаешь мне красить губы помадой?» «Сереж, заткнись!» Мама говорит дочке, «Доченька, ну вот ты в первый раз идешь на свидание, у тебя должно быть, ну, все идеальное, и косметика, и прическа, и одежда, это же нижнее белье, ну вот все, и туфельки». Мамочка, ну я иду только на первое свидание. Ну зачем мне нижнее белье? Да, я в твои годы не была такой пессимисткой. На улице сильный мороз. По дороге бежит расчервонившийся человек с пустыми саньками, но назад кричит, ничего, реку, зараз мне дома, сыночек. жене приходит смс -ка. Дорогая, я на конференции, у нее я не заночую. Лё, это секс по телефону. Да, Мин, это секс по телефону. А, как я тебе хочу. Я хочу раздеться, я снимаю трусики. Леда, хлеба купи, хлеба нет в доме. Что такое настоящая, настоящий муж? Это когда он приходит, застает любовника на жене и говорит, ребят, ну вы тут кончайте, я пойду кофе приготовлю. А настоящий любовник это тот, который таки да сможет кончить. Всю ночь поднимается медленно, в гору, а утром пописал и вновь с ноготок. Муж жене говорит. Слушай, дорогая, ты мне говори всегда, когда у тебя наступает оргазм. Мила, ну ты че, что у меня тебе? С работы звонить постоянно. диски анекдот. У вас спички есть? Чё? Спички есть? Чё? Спички есть? Что? Спички есть? что берете? Я не глухая. Вам спички с фильтром или без? Сарочка, слушай, а что с Моней? Умер Моня. Блин, тут я, я смотрю, его хоронят. Умер у Сарочки муж. Ну вот, собралась община. Так, что же делать Сары, что делать Сары? Слушай, а он же у нас плотник Изя, он же ж вообще не женатый. Давай, может, Сару к нему сплавим, пусть живут. Он говорит, ну да, так, Сарочка, иди к Изе, скажи, община сказала. Ну, она приходит к нему домой, приходит Изя с работы. Смотрит, привет, Сара, что ты тут делаешь? Он говорит, тут же ж такая дело, умер же ж мой муж, а мне община сказала идти к тебе жить. Ну вот так что делать? Он говорит, ну что, ну, говорит, ну ладно, живи, ну только же для начала ж надо как-то определиться. Он говорит, ну, они идут на кроватку, определяются. Моцарочка вот, говорит, слушай, так а может тебе еды что-то покушать? Он говорит, да, да, давай. Но мои э, старики-родители, перед тем, как покинуть этот мир, говорили, что перед тем, как ужинать, надо определиться. Он говорит, ну, идем. И... Пришли, определились. Вот, он сел поужинал, довольный. Он говорит, ну что изи, давай же спать уже, наверное, этим говорит. Мои старики-родители, перед тем, как умереть, сказали, что перед сном надо обязательно определиться. Он говорит, ну, супер, идем. Вот, они определяются, с утра просыпаются. Вот. Жена говорит, так, Изичка, ты на работу, уж давай я тебе завтрак приготовлю. Он говорит, подожди. Мои родители говорили, что перед завтраком надо сразу определиться. Он говорит, так, ну давай. Определились. Вот, она ему еды на стол. Он говорит, И перед работой говорили мои родители, надо определиться. Они идут в кроватку опять определяются. Изя уходит на работу. Сарочка довольная, выходит на двор, а во дворе уже все подружки сидят. Ну, что там, Изя? Ну, что Изя, шо, Изя? Плотник, на работу ушел, но из очень приличной семьи. Ты знаешь, мой Жорик разбудил во мне женщину. Ха! Это с его-то будильником? Следует два мужика. Один говорит: Блин, хочу, хочу кота купить, жена не дает. Второй говорит: а с чего ты взял, что тебе кот даст. Заходит зайчик в аптеку, и так громко. Мне, пожалуйста, 40 презервативов. И две белочки рядом. Хи, хи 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 А нет, нет, стойте, 42. Заблудился мужик в горах. Идет по горам, по долам, смотрит. Голодный, холодный, смотрит внизу, где-то там в низинке. Атара овец спасется, и Чабан такой сидит у костра. Он такой, так бежит туда, спускается, говорит, здравствуйте, Чабан, извините, я вот заблудился. Можно я посижу? У костра погреюсь, а то так кушать хочется. Вот, ну, Чабан, что делать? Угостил его, согрелся мужик у костра. Он говорит, надо поговорить о чем-то. Как-то поддержать разговор, неудобно. Чабан такой душевный. Говорит, слушай, Чабан, скажи, а вот ты вот овец спасешь, да, вот да. вот скажи, вот... Сколько примерно твои овцы едят в день? Он говорит, ну это смотря какие черные или белые. Ну вот белые, например. Ну, белые килограмма два травы. А черные, ну и черные килограмма два. Он говорит, слушай, Чебан, а сколько же они воды пьют? Он говорит, ну это смотря какие, черные или белые. Ну вот белые, говорит, литр полтора. А черные? Ну и черные литра полтора. Класс. А сколько же они тебе дают шерсти в год? Ну, это смотря, какие черные или белые. Ну, вот белые, например. Белые, говорит, килограмм десять. А черные? Ну, и черные килограмм десять. Он говорит, слушай, Чебан, запутал ты меня. А что ты меня заставляешь разделять? Они же одинаковые. Он говорит, потому что черные мои, а белые, ну и белые мои. Обычная столовая, сидит украинец и ест так борщ методично. Тут подсаживается к нему мужчина, говорит, простите, а вы не знаете, тут часовщик жил. Помер. Тут, боже мой, как умер. А жена его красавица. Тэш померла господи, а дочка? Дочка-то хоть жива? Теж померла. Я, коли їм борщ, для мене все померли. Толстого мужика приговорили к электрическому стулу. А у него, пардон, попа не влазит в стул. Посадили его на двухнедельную диету. Он поправился на 10 килограмм. Его посадили еще на две недели на хлеб и на воду. Он еще на 10 килограмм поправился. Его посадили на воду. Он еще на 10 килограмм поправился. У него спрашивают, слушай, в чем дело? Ну ты же ничего не ешь, что ты, ты не худеешь. Так понимаешь, нет мотивации. Как одним английским словом сказать, жена и теща уехали на месяц на море и взяли с собой детей. Yes! Джон, противный мальчишка, ругается мать. Я же просила тебя проследить за молоком. И вдруг Джон говорит обиженно, ну я следил. Оно сбежало ровно в 15 часов 13 минут. Летит ли так Боин из Иерусалима в Киев? Хасиды летят в Умань. Там 500 человек. Полный летак. Ну и Стюарт думает, вот зараз же классно, зараз хороший заработок. Чаевых. Весь польот там 34 години, він бігає тому, тому папіроску, тому каву, тому чаю, тому подушечку, тому ноги вкрите, тому що щось. Пробігав весь час, кожного обслужив. Ну, сів так в Києві, в Борисполі стоїть, значить, стюарт на трапі чекає, зараз ще й будуть. Перший хасід виходить. Спасибі, так хорошо, долетіли, так сподобалось. Пішов другий. Пасіба, сподобалось. Так хорошо, він що ж таке? Третій, десятий, двадцятий, сотий. І ніхто нічого не дає. Він такий, що даром старався. Тут останній виходить. Ви знаєте, нам так сподобалось. Весь польот, ви такі чемні, приємні були. Ми вирішили скинутися там по 10 доларів, от вам 5 тисяч доларів чаєвих. Я не знаю, чи розпяли ви Христа чи ні, але душу з нього ви точно витрусили. Жениха спрашує, ну що ви видели невесту? Да, мне в ней не понравилось три вещи. И что вам не понравилось, Сане? Подбородок. Два еврея разговаривают. Один говорит, Исаак, а когда у тебя день рождения? Он говорит, а что такое? Да я хочу подарить тебе занавески, чтобы не видеть, как ты вот это каждый вечер бегаешь за своей голой женой. Говорит, а у тебя, Авраам, когда день рождения? Он говорит, а что такое? А я хочу подарить тебе бинокль, чтобы ты видел, за чьей женой я бегаю. В эти и кроссворды, только разгады, разгады, поднимает голову. Яша, Яша, серая неплодородная почва с другой комнаты. Бетон. <связывая> Одесса. Идет приезжий, спрашивает, ну еврея. Скажите, пожалуйста, если я пойду по этой улице, там будет стоять вокзал, уважаемый? Даже если ты не пойдешь по этой улице, там вокзал стоять будет. Жінка до чоловіка. Люби, а ти знаєш, що наша невістка підгулює? Це її проблема. Так це ж вона дружина нашого ж сина, це його проблема. Так гуляє вона з тобою. Це мої проблеми. А як же тепер я? Це твої проблеми. Приходит домой такая вся раздраженная, как на иголках, и, под, и там подпиливает и так мужа, и, и все ей не так, и там ботинки его в прихожей стоят, и тарелка не помытая. А может спокойный, как удав, такой сидит, говорит, дорогая, ну что ты так вот, ну что ты такая, может тебе отдохнуть? Да, отдохнуть, надо бы отдохнуть. Не, я серьезно, может съездить тебе куда-нибудь? Она такая, раз, ну так, съездить куда-нибудь. Сразу такая мягкая стала, покорная, говорит, такая подошла, сзади обняла его, говорит, милый, <сёк> о, куда мне съездить? Я думаю, может, по морде? Заходит Микола додому, Галя поставила вечерю, борщика, пампушки, там, варенички, все. То есть, да, ну, Галю, давай, что? Ну, наливай, что? Яка вечеря? Ешь давай! Е, Ніякі на нап'єсся зараз будеш, ну Галю. Нема! Як це нема? Ну он же в буфеті стоїть. Хай стоїть! Може ми до кого підемо в гості? Може до нас хто прийде. Ввечері лягають спати? Дружина моститься. Микола, ну давай. Що таке? Ну давай. Спи! Ну давай, ну Микола, ну то ж стоїть. нічо, хай стоїть. Може, я до кого в гості прийду, може хтось до мене прийде. Монолог типону Женіха. Я от з Машею зустрічався цілий рік, і ми вирішили одружитися. І вже от, пішли всі ці приготування до весілля. І якось так сталося, що ми пішли по магазинам з її сестрою. І так вона каже, Після цих магазинів, може, зайдемо до мене і вип'ємо там каву. Ну, я погодився, припаркувався біля неї. Ми вийшли з машини, піднялись до неї, випили кави. Вона кудись вийшла. Через кілька хвилин прийшла в красивому пінюарі і каже: я розумію, ну, перед весіллям ти мені так подобаєшся, Може, давай разок. При цьому зняла трусики, кинула їх мені. Я подивився на трусики, кинув їх на підлогу, подумав, розвернувся і пішов до машини. І тут біля під'їзду на мене накидується мій майбутній тест. Каже, чувак, молодця, поздравляю, ти прийшов із питання, приймаємо тебе в нашу родину, молодець ти, вірний муж. Мораль цієї історії такова, що презервативи треба завжди залишати в машині. Приходит мужик доктор, и говорит, доктор, блин, у меня проблема, сын, сын вообще ничего не ест, курицу не ест, мясо не ест, сыр не ест, масло не ест. Почему? Нет, ни хрена. Женщина у гинеколога сидит, и доктор, так и сколько у вас было мужчин? Ну, где-то 4-5, ну, так немного. Ну, да, неудачная неделька попалась. Телефон доверия. Змучений консультант, психотерапевт спілкується вже четверту годину під поспіль із таким чоловіком, який в страшенній депресії знаходиться. Психотерапевт за запитує: А ви про самогубство не думали? А йому пацієнт каже: Ні, а ви подумайте, подумайте. Гінеколога. Дявушко садиться на кресло. Вот, подходит гинеколог. Боже, девушка, у вас же там роза! Это вам, доктор. Сидят три бабушки, три старушки. Ну, каждая сто лет в обед. А у меня мужчины были, говорит одна. Я вот подсчитала, так у меня их человек пять и было. Вторая. Ха. Я подсчитала, у меня за сорок перевалило. Мне будет чего вспомнить. Третья. А я до сих пор девочка. Тху, тху, тху. Грузинское селение умирает, дедушка. И говорит, вот слушайте. Там музыка, листья падают, осень, дедушка умирает, говорит, слушайте внимательно, вот был Маркс, он умер, с ним умер марксизм. Был Ленин, умер, с ним умер ленинизм. Был сталин, умер, с ним умер сталинизм. И вдруг маленькие дети, не умирает, дедушка она не, не умирает. Вы кто? А без пальто вы меня уже не узнаете. И есть продолжение, значит. О, конь, вы опять к нам? А что это вдруг? А я у вас еще не валялся. Студки, просыпается утром, говорит, боже, что было вчера? Я так напилась. Ничего не помню, где я была, что я делала. Ты дура заскочила голая в детский сад, и там стриптиз показывала. А я-то думаю, что у меня в трусах столько конфет. Наркоманы сидят дома, звонок в дверь. И такой, ну, один подходит, такой открывает. Тут говорит, ты, ты? Я, говорю, я пожарник. «А, ну иди картошки пожарь». Ты, «Да не, я тушу». «Ну иди потуши». А знаешь, как решили уколоться Владимир Ильич Ленин и Надежда Константиновна Крупская. Уже так разложили все, уже там венку эту подготовили, чтобы, значит, жахнуться. И она так «Володенька, может, Феликса позовем?» «Ты что, Надя, он же мент!» Едут два, ну, два парня обкуренные. Вот едут в маш машине. И тут на выбегает кошечка на, на дорогу. Один такой, Вась, тормози, Вась, кошка выбежал, тормози, Вась, ну вот кошку задавили. Ну, блин. Едут дальше. Собачка выбегает. Вась, тормози, ну собачка, Вась, ну, ну Вась, ну, блин, Вась, ну собачку задавили. Кошмар. Едут, бабушка выходит на дорогу. Он Вась, ну тормози, ну, ну Вась, бабушка, это же даже... бы. Тири, Коль, коротше, ти за рулем ти тормози. <риклад> Прийшов кум на кума, а тот гад дома. Прийшли куми в хату, сіли. Чоловік до жінки каже: сонечко моє ясне. Оце ми так втомилися. Може б ти нам якоїсь горілочки поставила. А щас, котику, Принесла Кицюню моя піднебесна. Може б ти нам ще й ковбасочки якоїсь там, сальця порізала. Нема питань. Принесла, поставила. Слухай, ягідко моя червона, солодка. А може б, ти нам хлібця там щось запить? Зараз я все поставлю, мій ріднесенький, не переживай. Комсінька, боже, скільки ж це вироків разом. І кицюня, і ягідка. і... Це я просто вже забув, як її звати. Ало, <риклад> <риклад> куми, куми, Да, Привіт! А що ви такий запихавшися? Що ви так довго не підходили? Та я тут кілограми збрасував, о, так вийшов в спортзалі, та ні, в туалеті. П'ята година ранку за столом з наїдками сидять два куми. Трьохлітровий пустий бутль з-під самогону. І ще один бутиль наполовину наповнений. П'ята година ранку вони сидять і дуже печально один на одного дивляться, мовчки. І раптом за селом отже куме за сірка. Історія із життя. Були одні з перших разів на гастролях в Одесі в прекрасному місті. Вот. И, короче, купили карту такую, ну, типа, карту Одессы. Вот. И что-то не могли понять, как, как же пройти на Дерибасовскую, там, стандартная фигня. Вот. И у, спросили у бабушки, она в газетном киоске продавала газетки, вот, там, карту купили. Говорим, слушай, а как вот пройти? Я говорю, детки, бросьте свои шпионские карты и следуйте за мной. Моя первая профессиональная роль на профессиональной сцене, молодая девчина, Дочка дуже багатих людей, заможних радянських, які якимось чином собі купили динозаврика і годують його. Бо ні в кого нема, а в нас є. А потім динозаврик виростає, криком кричить, їсти просить, і як записати рев динозавра. Ну, звичайно, корова через якісь синтезатори, на, на, на якихось підвищених тонах. І граємо ми цю виставу на виїзді. Відкрита сцена поле, нам зробили дощіні помости такі, ми граємо, значить, люди сидять, дивляться, все так гарно. Ну і прийшла ця мить, коли включили реве. Десь там трошки менше кілометра пасться місцевий бик. Страшна велика тварюка, яка раптом почула призивний гон корови через усілки. Він зривається і біжить на нас. Люди знають бика, вони щезли в три, в три секунди і тільки встигли. Артисти! Тікайте! І ми на сцені посеред поля, куди тікати? Я... І біжить оце страховисько, очі. Які... Я в скриню, маленька була, ходенька, в скриню залізла, думаю, Боже, що чим це закінчиться? Плакали після вистави, сиділи, бика ледве-ледве відтягнули, крову шукав. Оце пережиття таке було.